в самом А, да? сюжете. Да. Bonjour. Non, non, non. Ok. Merci. Je vous en prie. Monsieur. Его открыли в 2019. Это было последнее открытие в ноябре. И в феврале, собственно, разразился ковид. Ну да. Сервис. Свитокур 180 квадратных метров. То Этот есть, цвет, он такой артистичный очень. И, собственно, декор этого сьюта, он вдохновлен декором фотостудии Аркур. Эти цвета золотые, черные, красные. Это все цвета фотостудии Аркур. И вот этот салон, он трансформируется в фотостудию. На самом деле, выносится пока клиенты могут быть на обеде, завтраке или еще в спа. Вся мебель выносится, опускается экран, устанавливаются прожекторы. И здесь такое полное впечатление студии создается. Он так, для меня это какая-то монмартровская студия артиста. Эти еще окна, которые называются «Эдбеф», такие чисто парижские, французские. Около таких окон балерины разминаются перед спектаклем в Гранд-Опера. У него есть своя... Я даже не знаю, как это назвать. Артистическая такая театральная комната с дрессингом. вот это, да? Именно с макияжным столиком. Будуарная? Будуарная, да. И там свой спортзал, который можно было бы сделать как второй номер для ребенка, ой, вторая комната для ребенка, например. Но предпочли сделать спортзал. Но эти вот сьюты, они открывались, вот уже этот сьют открывался с целью стать паласом, потому что раньше в Кетси не было больших таких сьютов. Самый большой был вот этот сьют Париж, который мы только что видели. Камерно очень. Вот вам и Луи Виттон. И окно в Париж. К сожалению, на самом деле это такая информация, но магазин будет перемещаться в то здание, вот которое сейчас все так же на реставрации. А здесь будут делать отель в этом здании. А, да? Луи Виттон? Ну да, у них же есть уже Шварброма. Я не знаю, как они этот отель уже будут называть, но это та же самая LVMH. У них несколько мотелей. Какую, как именно тут назовут, неизвестно. Но то здание, вот, которое LVMH тоже, которое Арно выкупил, которое сейчас на реконструкции. Ну вот где там, типа как чемодан, да? Да. Мы на самом деле очень обрадовались, потому что думали, что уберут леса, и тогда арка будет видна полностью. Они же нам закрывают всю арку практически. Но нет, поздно. Они продолжают там ремонт внутри здания и еще по ходу вот это закроют. Красиво. Ну, он такой будуарный, камерный, он такой для ханимунерсов, например. С мужиком, да? А Сзади. это
Можно шторки задвинуть. Да. Жерар Филипп, Фанфан Тюльпан. На самом деле, знаете, чем-то напоминает это Луи Виттона Самаритен с такими вот именно большими окнами было. И вот несмотря на то, что мы под крышей, особенно в салоне, не создается такого впечатления, потому что он достаточно просторный, светлый. Особенно когда солнце, вот это вот с террасы идет этот свет солнечный, и в окна тоже очень красиво. Париж еще на неделю под этой мглой. А вы после Нормандии куда? Я не знаю еще. Надо в Динар. А хотя я не знаю, как там отель или нет. Сен-Мало. Я туда собираюсь как раз. Там дожди только. А сейчас везде дожди будут. Мы уже в таком периоде, что... То есть вот здесь, да, они это самое, делают все фотосессии? Мгм. Ну, прям вот здесь, да? Не, на самом деле, вот эта мебель выносится, опускается экран, все занавешивается. У нас вот в этих сундуках оборудование, прожектор, все крепится. И здесь создается прям настоящая фотостудия. А, вот эти сундуки, да? Мгм. А это кто? А где? А, комната это. На портрете? Нет, та же. Угу. Петиция Каста. Так. Здесь у нас даже Константин Хабенский можно отыскать. Это где? Верхний ряд, третий. А, вот он. Угу. Да. Международные звезды. Выбрали они международные звезды. Азиатские, даже российские появился. Достоин. С книжками, кстати, неплохо получается. Да, очень красиво. Но если вы заметили, Джой тоже такая Да, стилизованная. да. Вот как раз в Джое очень неплохо. Джой очень хороший ресторан на самом деле. Там очень маленький выбор меню. Это зеркало. Ой, зеркало, окно. Я часто утыкаюсь в них. Я еще в свое время, когда мы визитировали, я никогда не забуду. В Мажестике, как раз таки в нашем отеле, мне захотелось понюхать парфюм Dior. И чего? Ну вот сшибла витрину. А,